السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Имя следующего сподвижника, посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, о котором я хочу рассказать, Хазрат Умейр бин Аби Вакас, раззяллаху анху. Его отца звали Абу Вакас Малик бин Вахейб. Он умер на 2-м году хиджры в битве при Бадре. Хазрат Умейр был старшим братом Хазрата Саада бин Абу Вакаса. Его мать звали Хамна биннат Суфиян. Он был из племени Бану Зухр. Как я уже говорил, он принимал участие в битве при Бадре и там же погиб. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Амара бин Муаза. Некоторые люди предполагают, что он был побратимом Хазрата Хубейба бин Ади. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатам ан-Набиин» писал: когда войска вышли из Медины на некоторое расстояние, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, остановил это войско, чтобы провести инспекцию. Он начал обратно отправлять подростков, которые увязались за этим войском. Вместе с ними был и Умейр, младший брат Хазрата Саада бин Абу Вакаса. Увидев, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправляет обратно всех подростков, он скрылся среди войска. Однако в итоге подошла и его очередь. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, повелел ему отправиться обратно. Услышав об этом, он стал плакать. Увидев его заинтересованность, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, разрешил ему принять участие в битве. В другой исторической книге описано повествование Хазрата Амара бин Саада относительно своего отца. Он говорил: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, всегда до отправки войска на битву проводил инспекцию своего войска. Я заметил, как прятался Умейр во время этой инспекции. Я спросил его: что случилось с тобой? Он ответил:
Я боюсь, чтобы посланник Аллаха не отправил меня обратно. Однако я хочу принять участие в битве. Я желаю, чтобы Всевышний Аллах даровал мне мученическую смерть в этой битве. Когда Хазрата Умейра привели к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он повелел отправить его обратно. Услышав об этом, он стал плакать, и только после этого посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, разрешил оставить его. У него был большой меч. В одном из повествований говорится о том, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, собственноручно подвязал ножны на его бедре. В 16 лет он принял мученическую смерть в битве при Бадре. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вначале не разрешал ему воевать, поскольку ему было всего 16 лет, и он был низкого роста. Имя следующего сподвижника — Хазрат Кутба бин Амир. Он был ансаром. Его отца звали Амир бин Хадида. Он умер в период халифата Хазрата Усмана. Его мать звали Зайнаб бин Амар. Его супругу звали Умми Амар. У него была одна дочь, которую звали Умми Джамиль. Он принимал участие в принесении обета верности при Угбе и Санье. Он был среди 6 ансаров, которые самыми первыми уверовали в посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. О принятии им ислама в своей книге «Сират Хатам ан-Набийин» Хазрат Мирза Башир Ахмад писал: когда ансары во второй раз встретили посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он спросил их, из какого они племени. Они ответили, что из племени Хазрадж. Они сказали, что прибыли из Ясриба. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, мягко спросил их: «Вы слышали мои слова?» Они спросили его: «В чем заключается ваше послание?» Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, присел рядом с ними и призвал их к исламу. Он продекламировал им некоторые аяты из священного Корана и передал им свое послание. Услышав об этом, они переглянулись друг с другом и сказали: «Вполне возможно, что иудеи опередят нас в этом деле. Уже пришло время принять ислам». Таким образом, они приняли ислам и стали мусульманами. Их было 6 человек, их имена следующие: Абу Амама Асад бин Зарара, он был из племени Бану Наджар. Он был первым из них, кто подтвердил истинность посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Ауф бин Харис, он тоже был из племени Бану Наджар. Мать Абдул-Муталиба была из его племени. Хазрат Рафи бин Малик был из племени Бану Зарика. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, подарил им аяты священного Корана по мере их снисхождения на тот момент. Следующий сподвижник — Хазрат Кутба бин Амир из племени Бани Сальма. Еще одним сподвижником был Хазрат Кутба бин Амир из племени Бану Харам. Хазрат Джабир бин Абдулла бин Раяб, он был из племени Бани Убайда. Собираясь возвратиться обратно в Медину, они сказали: «Наше племя находится в Медине, и нет такого племени, в котором было бы столько вражды и ненависти, сколько в нашем племени. Мы надеемся, что Аллах объединит их посредством тебя». Прибыв обратно в Медину, они стали проповедовать там ислам. Благодаря исламу их вражда перешла в братство.
Однако врагам их единство пришлось не по нраву. Как я уже говорил в своей предыдущей проповеди, они постоянно стремились вновь и вновь разжечь межплеменную вражду. Только благодаря разъяснениям посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, эта атмосфера братства между собой продолжалась у них всегда. Хазрат Кутба бин Амир был известным и опытным лучником. Он принимал участие во всех битвах посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он очень мужественно воевал в битве при Ухуде. Он был ранен. Когда мусульмане одержали победу над Меккой, в его руках было знамя племени Бану Сальма. Он тоже с большим мужеством принимал участие в битве при Бадре. В этой битве он положил камень в одно место и сказал: «Я не отступлю назад, пока этот камень не сдвинется с места. То есть я умру, но не отойду назад». Его брата звали Язид бин Амир. Он принимал участие в церемонии принесения обета верности 70 ансаров при Ухбе. Хазрат Язид также принимал участие в битвах при Бадре и Ухуде. Его потомки жили в Египте и Багдаде. Абу Хатим повествует о том, что Хазрат Ухба бин Амир умер в период халифата Хазрата Умара, в то время как Хазрат Ибн Хабан писал, что он умер в период халифата Хазрата Усмана. Имя следующего сподвижника Хазрат Суджа бин Вахаб бин Рабия. Он погиб в битве при Ямаме. Его также называли Суджа бин Аби Вахаб. Его семья находилась в союзнических отношениях с семьей Бану Абдушамс. Он был длинного роста и имел густые волосы. Хазрат Суджа был одним из первых сподвижников, слушавших посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. После 6 лет пророчества посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он переселился в Эфиопию по повелению посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он обратно возвратился в Мекку, услышав слух о том, что все мекканцы приняли ислам. Спустя некоторое время посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, переселился в Медину. После этого и он вместе со своим братом Укбой бин Вахабом переселился в Медину. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Ауса бин Холя. Хазрат Суджа принимал участие во всех войнах посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он погиб в битве при Ямаме в возрасте 40 лет. После заключения Худайбийского договора посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, направил свои письма разным правителям мира. Хазрат Абдурахман повествует: однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, поднялся на минбар и после славословий Всевышнему Аллаху изрек: «Я хочу послать некоторых из вас к неарабским царям. Не входите со мной в разногласия, подобно народу Израиля, который вошел в разногласие с пророком Иисусом». Мухаджиры ответили: «О посланник Аллаха, мы никогда не войдем в разногласия с вами». Среди тех, кто был послан посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был и Хазрат Суджа бин Вахаб. Письмо посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, переданное посредством него, начиналось следующими словами:
С именем Аллаха Милостивого Милосердного, от Мухаммада, посланника Аллаха, Аль-Харису бин Абу Шимру. Мир тому, кто следует правильным путем, верит в него и считает его истинным. Поистине я призываю тебя уверовать в одного лишь Аллаха, у которого нет сотоварища, и тогда останутся у тебя твои владения. Доехав до крепости Хариса бин Аби Шимара, Хазрат Суджа в течение 3 дней не мог войти в нее. Он сообщил охраннику о том, что привез письмо посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Однако охранник сказал, что царь находится не в городе, и что поэтому он не может встретиться с ним. Затем этот охранник спросил его, к чему призывает ваш посланник Аллаха? И тогда, согласно его словам, он призвал его к исламу. На что охранник сказал, я знаю Евангелие, в нем об этом пророке было написано подробно. Однако я думал, что этот пророк появится в Сирии. Но теперь от тебя я узнал о том, что он появился в Йемене. Я верю в него и подтверждаю его истинность. Однако я боюсь, что Харис бин Шимар убьет меня. Хазрат Суджа говорил, что после этого разговора охранник стал относиться к нему мягче. Он также сообщил ему все последние новости о Харисе. Он сообщал ему о том, что Харис очень сильно боялся кесаря. Однажды Харис вышел к людям в своей короне, и он подошел к нему и прочитал ему письмо посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Харис сильно прогневался и сказал, кто же это может лишить меня власти? После чего он решил послать против мусульман свои войска, а Суджа ибн Вахабу сказал, сообщи тому, кто послал тебя о том, что ты видел, имея в виду свое войско. Потом он обратился к императору и спрашивая у него позволения напасть на посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Но император удержал его от этого, и тогда он одарил Суджу одеждой, деньгами и отпустил его с миром. Когда послание Хариса дошло до императора, он получил письмо посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, посредством Дахи Кальби. Император, прочитав письмо Хариса, сказал, тебе не следует нападать на этого Божьего посланника. Хазрат Суджа говорил, я находился там, когда он получил ответ императора. Он позвал меня и велел передать мне 100 мискалов золота. Этот охранник снабдил меня одеждой и деньгами. Он сказал, чтобы я передал его привет своему посланнику. Он сказал, чтобы я сообщил посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, о том, что он уже стал его последователем.
Согласно словам Хазрата Суджа, он приехал к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сообщил ему об этом. Услышав об этом, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: он и его государство придет в упадок. Затем он сообщил ему о главном охраннике и передал ему его приветствие. На что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: он сказал правду. Это событие подробно описано в книге Сират Хальбия. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге Сират Хатам ан-Набиин сообщает некоторые дополнительные сведения относительно этого события. Он писал, что свое 5-е письмо посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, написал правителю Гасана Харису бин Аби Шимару. Это государство находится к северу от арабов. Оно было под правлением кесаря. Когда Хазрат Суджа бин Вахаб доехал до этого места, а правитель был занят в торжестве по случаю победы кесаря, он встретился с главным охранником, который после сообщения ему послания посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, тут же принял его, и спустя несколько дней Хазрат Суджа успел передать письмо правителю Гасана. Прочитав письмо, он очень сильно разгневался и повелел своему войску подготовиться к нападению. Затем он написал письмо кесарю, в котором выразил желание напасть на посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Однако кесарь запретил ему это и написал: «Приезжай в Иерусалим для встречи со мной». Из хадисов мы узнаем о том, что мусульмане в течение целого месяца в страхе ожидали нападения Гасана, поскольку об этом они знали из ответного письма Хариса бин Шимара, которое он передал через Суджу бин Вахаба. На 8-м году хиджры, месяц Рабиуль-Авваль, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, узнал о том, что племя Бану Хавазин, которое является ветвью племени Бану Амир, готовится к войне против мусульман. Ради того, чтобы удержать это войско, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, послал Хазрата Суджу бин Вахаба вместе с небольшим отрядом 24 человека. Войска противников находились уже на расстоянии 5 дней от Медины. Хазрат Суджа ехал ночью, а днем скрывался, чтобы они не узнали об этом. Таким образом, они добрались до них и внезапно атаковали их. Противники, несмотря на то, что были готовы к войне, стали спасаться бегством. Однако Хазрат Суджа повелел своим воинам не преследовать их. Все трофеи, взятые им
ими во время этой атаки, были привезены в Медину. Их было так много, что каждый муджахид получил по 15 верблюдец и другие вещи. Имя следующего сподвижника Хазрат Шамас бин Усман. О нем я уже коротко упоминал в своей предыдущей проповеди. Его отца звали Усман бин Шарид. Он умер на 3-м году хиджры. Его звали Усман. Он получил известность под прозвищем Шамас. Он был из племени Бану Махзум. Он принял ислам еще в его начальный период. Ибн Хишам писал о том, почему ему было дано прозвище Шамас, в то время как по-настоящему его звали Усман. До посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был один известный лидер христиан по имени Шамас. Он приехал в Мекку, и люди, увидевшие его, были очень удивлены. Утба бин Рабия, дядя Хазрата Усмана, в этой связи сказал: «Я покажу вам юношу красивее Шамаса». Затем он привез своего племянника Усмана и показал его людям. С этого момента люди стали называть его Шамасом. Второй причиной этого было и то, что его лицо было красивым и сияло подобно солнцу, поэтому он был назван Шамасом. Хазрат Шамас бин Усман и его мать Сафия биннат Рабия бин Абдушамс переселилась в Эфиопию во время второго переселения. Оттуда Хазрат Шамас бин Усман переселился в Медину. Мать Хазрат Шамаса была сестрой таких вождей Мекки, как Утба и Шуйба. В Медине Хазрат Шамас остановился в доме Мубашира бин Абду-Мунзира. Саид бин Мусаид повествует о том, что Хазрат Шамас находился в доме Мубашира Абду-Мунзира до самой своей мученической смерти в битве при Ухуде. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Саада Ханзаля бин Аби Амира. Его сына звали Хазрат Абдулла. Его супругу звали Умми Хабиб бин Саид. Она была среди первых женщин, принявших ислам. Хазрат Шамас бин Усман принимал участие в битве при Ухуде. Он воевал очень мужественно. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, что Хазрат Шамас бин Усман воевал подобно щиту. Куда бы в этой битве ни повернулся посланник Аллаха, он видел, что Хазрат Шамас бин Усман с мечом в руках защищает своих братьев. Когда неверные напали на посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он загородил его подобно щиту. По этой причине он получил сильные ранения. Его еле живым привезли в Медину и оставили в доме Хазрата Айши. Хазрат Сальма спросила, почему моего кузена не оставили в моем доме. После этого посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Отнесите его в дом Сальмы». Там же он и умер. Его хоронили в его же одежде на поле битвы при Ухуде. То есть его еще живым привезли в Медину, но он не мог есть и умер. Он умер в возрасте 34 лет. Имя следующего сподвижника Хазрат Абу Аббас бин Джабир.
Его отца звали Амир бин Джабр. Он умер на 34-м году хиджры в возрасте 70 лет. Его по-настоящему звали Абдурахман. Он был известен под прозвищем Абу Аббас. Он был из племени Бану Харса. В эпоху невежества его звали Абдуль-Уза. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, дал ему новое имя Абдурахман, поскольку Уза это было имя известного идола. Он принимал участие во всех войнах посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он также принимал участие в физическом устранении Кааба бин Ашрафа. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Унайса. Он умер на 34-м году хиджри в возрасте 70 лет. Он был многодетным человеком. Хазрат Усман, да будет доволен им Аллах, совершил его погребальную молитву. Он был похоронен на кладбище Джаннатуль-Баки. Он был одним из тех арабов, которые владели арабской письменностью. Когда Абу Аббас и Абу Барда бин Динар приняли ислам, они разломали всех идолов племени Бану Харса. Хазрат Умар и Хазрат Усман радиаллаху анхум часто отправляли его для сбора заката. Он стал плохо видеть еще при жизни посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, подарил ему посох и сказал, чтобы он обрел свет от него. Этот посох всегда освещал ему путь. Вполне возможно, что это означает и то, что при помощи посоха он не споткнется и будет продолжать свой путь. Это также может означать то, что от этого посоха исходил свет, поскольку в одном из повествований говорится о том, что когда некоторые сподвижники ходили ночами, от их посоха исходил свет. Точно так же написано и в отношении сподвижников Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. Повествуется, что однажды они шли в темноте, и Бог освещал им дорогу. Сын Абу Аббаса повествует. Хазрат Абу Аббас очень часто совершал молитву за посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. После этого он всегда отправлялся в свое племя Бану Харса. Однажды он отправился к себе домой во время сильного дождя и кромешной темноты. В это время его посох освещал ему путь. Когда он заболел, его навещал Хазрат Усман, радиаллаху анху. Он часто терял сознание. Когда он приходил в себя, Хазрат Усман спрашивал его, как он себя чувствует. Однако он говорил, что у него все хорошо, но он беспокоился о веревке, которой завязывали за ноги верблюда. Он говорил, что ему дали эту веревку в качестве заката, но он потерял ее. Как я уже говорил, он был сборщиком заката. Вот таким был их уровень честности. Он потерял эту веревку и боялся, что она станет для него причиной испытания в будущем мире. Вот таким был уровень богобоязненности у этих сподвижников. Хазрат Анас, радиаллаху анху, повествует. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, совершал молитву Аср сразу же после наступления его времени. Никто не мог опередить его в этом деле. Было два ансара, чьи дома находились далеко от мечети. Одним из них был Хазрат Абу Лябаба бин Абдуль-Мунзир. Он был из племени Бани Амар бин Ауф.
Вторым из них был Хазрат Абу Аббас бин Джабир. Он был из племени Бану Харис. Их дома находились на расстоянии 2,5 миль от мечети. Эти люди совершали молитву Аср вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и затем добирались до своих домов так быстро, что их соплеменники к тому времени еще даже не начинали совершать молитву Аср. Это значит, что они шли быстрым шагом. Точно так же из этого мы узнаем о том, что они приходили издалека ради того, чтобы совершить молитву вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Абдулла бин Аббас повествует: огонь не коснется тех, чьи ноги покрыла пыль на пути Всевышнего Аллаха. К ним присоединяются и те, кто трудился, сражался и проповедовал на пути Всевышнего Аллаха, а также те, кто приходит издалека для совершения молитвы в мечети. Всевышний Аллах сказал, что ад будет запретен, огонь ада будет запретен для этих людей. Имя следующего сподвижника Хазрат Абу Акиль бин Абдулла Ансари. Его отца звали Абдулла бин Салиба. Он принял мученическую смерть на 12-м году хиджры в битве при Ямаме. Его полное имя Абдур-Рахман бин Араси бин Абдулла. До принятия ислама его звали Абдуль-Уза. После принятия им ислама посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, назвал его Абдур-Рахманом. Он был из племени Бану Аниб, которое было ветвью племени Бали. Его семья состояла в союзнических отношениях с семьей Бану Джохджаба бин Кульфа. Он был известен под прозвищем Абу Акиль. Он принимал участие во всех войнах посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он погиб на 12-м году хиджры в битве при Ямаме в период халифата Хазрата Абу Бакра, разъяллаху анху. Он принял ислам при следующих обстоятельствах. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, совершил переселение из Мекки в Медину. К нему пришел один юноша и принес ему свой обет верности. Он сказал, что он очень сильно ненавидит идолов. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил его имя. Он ответил, что его зовут Абдуль-Уза. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: с этого дня тебя будут звать Абдур-Рахман. И он согласился с этим. Он объявил всем, что с этого дня его зовут Абдур-Рахман. Одного из его предков звали Раша бин Амир, и его также назвали Араши. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, призвал сподвижников к милостыне, он был одним из тех, кто трудился ночью и приносил свой заработок посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. В хадисе Бухари повествуется следующее. Хазрат Абу Масуд повествует: когда нам было повелено подавать милостыню, мы были грузчиками, чтобы получить плату за эту работу. Хазрат Абу Акиль зарабатывал половину са фиников. Но был один человек, который приносил фиников больше, чем Абу Акиль. Видя это, лицемеры говорили, что Всевышний Аллах не нуждается в таких расходах и что Аллаху это не нужно. Лицемеры говорили, что эти люди подают милостыню на показ, и тогда Всевышний Аллах ниспослал следующий аят. Те, которые высмеивают добровольно подающих из верующих за милостыней и высмеивают тех, которые не находят ничего, кроме трудов своих, так что издеваются они над ними, воздаст им Аллах за издевательство их, и для них наказание мучительное. Вот такие удивительные картины сподвижников мы видим. Всевышний Аллах принял их труды и настоял на том, чтобы мы последовали за их примером.
Хазрат Аляма ибн Хаджар Аскалани, рассказывая об этих событиях, сказал: Хазрат Акиль был назван Сахибу Сах, поскольку, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, призвал к подаче милостыни, Хазрат Абдурахман принес половину имущества своего дома. Абу Акиль, будучи одним из бедных ансаров, подошел к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал: «Я целую ночь вытаскивал воду из колодца за 2 са фиников. 1 са я оставил для своей семьи, и 1 са я подаю в качестве милостыни». В некоторых повествованиях говорится о том, что это была половина са. Лицемеры говорили, что Всевышний Аллах и его посланник не нуждаются в половине са фиников Абу Акиля. И тогда Всевышний Аллах ниспослал аят: «Те, которые высмеивают добровольно подающих из верующих за милостыни их и высмеивают тех, которые не находят ничего, кроме трудов своих, так что издеваются они над ними, воздаст им Аллах за издевательство их, и для них наказание мучительное». Он был из тех ансаров, который нанес последний удар Мусайлиме Казабу. Хазрат ибн Саад повествует: в день битвы при Ямаме Абу Акиль самым первым получил ранение. Стрела попала между его плеч. Он был еще слабым, когда вытаскивал стрелу из своего тела. Его оставили в военном лагере, и затем началась страшная битва между мусульманами и неверными. В битве неверные стали побеждать мусульман, и их войско дошло до этого лагеря. Хазрат Ман бин Ади громким голосом призвал ансаров к мужественной битве. Он крикнул: «Положитесь на Аллаха и нападайте на неверных». Таким образом, ансары собрались в одном месте для того, чтобы совершить нападение на неверных. Хазрат Абдулла бин Умар повествует: Хазрат Абу Акиль, несмотря на свою слабость, тоже присоединился к этой группе. Я сказал ему: «О, Абу Акиль, ты еще очень слаб, и у тебя нет сил воевать». На что он ответил: «Призывает ансаров, я тоже ансар. Я буду воевать, несмотря на свои раны. Я буду воевать, даже если мне придется ползти на коленях». Затем он взял в руку меч и сказал: «О, ансары, атакуйте подобно тому, как вы атаковали в битве при Хунайне». Благодаря этому кличу мусульмане мужественно бросились в сторону войска врага. Они заставили их бегать по полю битвы. Таким образом, войско врагов стало искать убежище в одном из садов. Находясь в этом саду, мусульмане не стали различать друг друга. Хазрат Ибн Умар повествует: я видел его оторванную руку, которая лежала на земле. На его теле было 14 страшных ран. Рядом с ним лежал убитый Мусайлима Казаб. Я увидел, что он еще жив. Я подошел к нему и сказал: «О, Абу Акиль!» Он ответил: «Я к вашим услугам». Он очень слабым голосом спросил меня: «Кто одержал победу?» Я ответил: «Для вас есть благая весть. Победили мусульмане. Враг Аллаха Мусайлима Казаб повержен и убит». Тогда он вознес хвалу Аллаху, подняв свой указательный палец вверх. После этого он умер. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ним. Хазрат Ибн Умар повествует: когда мы возвратились в Медину, я сообщил об этом Хазрату Умару. Хазрат Умар сказал: пусть Всевышний Аллах смилуется над ним. Он всегда просил Всевышнего Аллаха о том, чтобы он даровал ему мученическую смерть.
Насколько я знаю, он был одним из лучших сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он принял ислам еще в его начальный период. Пусть Всевышний Аллах возвысит степень этих сподвижников в раю. После пятничной молитвы я совершу 2 молитвы джаназа в отсутствии покойного. Первая молитва будет совершена по покойному господину Абдуль-Азизу Садыку, миссионеру из Бангладеш. Он умер 26 июля 2018 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он отправился в Кадиан для продолжения образования, будучи учащимся 4 класса. Там он получил воспитание у сподвижников Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалям. Во время разделения Индии всем иностранным студентам было повелено возвращаться к себе на родину, поэтому и он возвратился обратно в Бенгалию. Он всегда желал возвратиться в центр. В эти страшные дни он направился из Дели в Дели из Калькутты. Все индуисты и сикхи удивлялись тому, что один мусульманин спокойно совершает поездку на поезде. Община Дели отправила его в Лахор на самолете. В те времена Западный и Восточный Пакистан относились к одной стране. Таким образом, он в целости и сохранности добрался до Рабвы. Затем он в течение 6 лет обучался в Джамия Ахмадия. После этого он еще в течение 3 лет обучался в Джамиатуль Мубаширин и получил степень шахид. После этого он получил диплом Маульви Фазль в Пешаварском университете. После этого он был назначен миссионером в местность Самандари округа Файсалабад. Затем в 1963-64 годах он был назначен миссионером в Восточной Бенгалии. Там он служил в разных общинах. Когда Хазрат Третий Халиф создал комиссию для перевода священного Корана на бенгальский язык, то по ходатайству уважаемого Кази Мухаммада Назира он был включен в эту комиссию. Членами этой комиссии также были Музафар Дин Бенгали и Мухаммад Амир Бенгали. Он постоянно находился в Рабве ради перевода священного Корана. После этого господина Мухаммада Амира отправили в Дакку. В 1979 году после смерти господина Чодри Музафара он тоже был отправлен в Дакку. После его смерти он один работал над переводом священного Корана. Этот перевод был завершен и опубликован к юбилею общины. Он служил в качестве миссионера и воспитателя общины во многих местах своей страны. Противники неоднократно избивали его. Также он был заключен в тюрьму на пути Всевышнего Аллаха. В 1992 году противники совершили нападение на центр общины Бахши-Базар в Дакке. В то время он был там один. Он один противостоял противникам и получил множество ранений. После себя он оставил 3 дочери, 2 сына и много внуков и внучек. 3 его дочери живут в Бангладеш. Один из его сыновей живет в США, другой сын Хабибулла Садык живет в Великобритании. Он служит в новостной службе МТА. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю, пусть Всевышний Аллах продолжит его благие деяния посредством его детей. Вторая молитва будет совершена по уважаемому мученику господину Зафруле, сыну господина Башарата Ахмада и Саид Валя Нанкана. 29 августа грабители вошли в его магазин. Они расстреляли его из огнестрельного оружия. Таким образом, они убили его. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. 6 грабителей с современным оружием на мотоциклах подъехали к его магазину. Покойный владел ювелирным магазином. Грабители ограбили магазин полностью и, покидая магазин, расстреляли только его. После этого они стали стрелять в воздух с целью создания паники. От этих выстрелов был убит один прохожий. В его магазине были и другие люди, но они убили только его за то, что он был мусульманином Ахмади. Они думали, что получат двойную награду за убийство мусульманина Ахмади. Покойный был хорошим и гостеприимным человеком. Он обладал высокой нравственностью, поэтому на его похороны в большом количестве пришли и мусульмане не Ахмади.
Он был самозабвенно влюблен в халифат. Он отзывался на каждый зов халифа. Он регулярно совершал коллективную молитву. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. Он был мужественным человеком и никогда не боялся. На данный момент он служил секретарем отдела образования общины. Ему было 30 лет. Он женился 2,5 года назад. У него есть сын по имени Мухаммад Талха. После себя он оставил сына, супругу, родителей, брата и 6 сестер. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах одарит терпением всех его пострадавших родственников. Пусть Всевышний Аллах одарит возможностью его родственников продолжить его благие деяния. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.